Я решил сделать все-таки настоящий запал, чтобы он горел и горел очень хорошо. Мыло. Оно растворится в керосине. И получится хороший рожек для костра. Обязательно использую его в этом же видео. Ой, бардак уже. Оно растворится в керосине. И получится хороший рожек для костра. Делаю первый раз. Я использую вот такой керосин. Заливаю его в мыло, которое натер через терку. Неужели у меня керосина будет больше? Или я его полностью вылью? Но это не важно. Все равно что-то получится. Наверное, придется дополнить. Вот что получилось. Керосина много положил, но думаю, что растворится. Вот такой вот есть еще рожек для костра. Замечательный. Помаленьку можно жечь его. Я наливаю в баночку. Он сильно горит. И сверху раскладываю костер. А вот это вот я больше такой покупать не буду. Неважно, горит. Даже не знаю, с чего он сделан. И что только не придумаешь. Вот такой трос натянуть с дерева на дерево. Может быть, обмотать, чтобы подвесить котелок. Он не так уж и много весит. Есть такой вариант. Вот такой вот крючок. Чтобы подвесить для костра, что-нибудь приготовить. Не покупать же это. Очень удобно. Вот для чего нужна проволока? Она даже есть в некоторых нас. Маленький кусочек проволоки. Что-нибудь подвязать, перемотать, перетянуть. Немножко, да в лес с собой берешь. Вот еще крючок. Не знаю для чего, но я его приспособил для котелка. Очень даже неплохо. И не упадет. И снимать легко. Да и посуду выбирал самую легкую. С крышкой. Чашка такая. Вообще ничего не весит. Если рядом у огня, у костра, то можно и смело наливать зимой. Уверен, что никто не будет кушать на морозе, прям замерзая без огня. Вот лежит вот уже несколько лет вот такое диво. Несколько раз в лес взял и больше с ним не ходил. Сухое, горючее. Наверное, можно щепки сюда накидать, ну, чтобы чай скипятить.
есть, и ладно. Вот еще одна печка, чудо-печка. Наверное, для сухого горючего. Нужно собрать и посмотреть. Но выглядит она вот так. Сейчас соберем. И вот такая вот маленькая подставочка. Горелка. Или как ее назвать. 2, наверное, таблетки. Сухого горючего. Розжига для костра и чай можно кипятить. Я не скажу, что это так надо или важно. Но иногда это бывает интересно. Просто из любопытства интересно. Не знаю, что выбрать. Они все разные и дорогие. От 8 до 12 тысяч рублей. Мне вот такой нравится. Я смотрел видеоотзыв, как там он рубит. Вообще рубит замечательно. Да это не просто тесак, это настоящий меч. А для леса что-то такое надо. Да, рука должна быть тверже. Здесь я жег костер. Мороз стоял. Минус 25, потом 22. Не хочешь трубиться. И все-таки, я думаю, тесак будет правильнее. Если я в лесу где-то сломаю его, я все, я обречен. А тесак трудно сломать. Намного труднее.
больше рубить дрова сегодня не буду. Под снегом лежала. Ладно. Такая у меня растопка. Но мыло почему-то... Ой. Посмотрим, что будет. Сильно тратить я его не хочу. На следующий раз приберегу. Ну, просто есть любопытство.
даже напугался. Могу керосин туда плеснуть, так что растопки мне хватает. Может быть, так лучше. Не надо готовить это. Но я ж полузал немножко, и все у меня получилось. Но она затухает медленнее, чем керосин. Ой. Сейчас подожгу ее. Спички. Не научился еще разжигать одной рукой. Не получается. Вот горит спичка. Где она? Вот загорелся керосин в банке. Попробуй ничего не подбрасывать, ничем больше не пользоваться. Загорит она, не загорит. Банка стоит рядом с костром. А вот он мой розжиг, который я вчера так долго делал. Это второй способ. Я думаю, тоже пригодится. И не обязательно делать растопку. Налил баночку керосина и использую его. А дрова все сырые.
Вот, учусь разжигать костры. Интересная тема. Баночку выкидываю. Растопки у меня много. Все равно загорит. Прогорает она, конечно. Но все равно. Ее добавишь, она прям полыхает. Потом притухает. Лень было набрать сухих дров. Вот взял прямо под снега. Загорится, все равно загорится. Сейчас еще добавлю. Ой. Вот так вот горит, кажется. Так что я доказал то, что керосин и мыло работает хорошо. Буду делать еще такую растопку для себя. Ведь это же можно все туда выкинуть. Вот еще снимаю на видео. И получается тоже неплохо. Ну да. Вот еще снимаю на видео. И получается тоже неплохо.
на раз, на два. Казалось, что и костра не видно. Вот он. Вот он, мой костер. Скоро праздники, Новый год. Он докуда? Покажу, как она горит. Ну вот, друг мой с канала Марийские леса, вдохновляйся. Считай, что ты здесь рядом со мной. Вот костер, жгу для тебя. Хоть немножко порадую. А иначе как? Душа-то в лес зовет.
Новый год. Думаю, что в следующем году будет жизнь интереснее, будет намного лучше. Но пока так. И горит новогодний костер. О чем хочу сказать? Я подписался на канал Таежный обитель. Это замечательный канал. Человек очень подробно и хорошо рассказывает о тайге, о нашей природе. Мне нравится канал Межган. Человек рассказывает об оружии. Фил Романов тоже об оружии. Я смотрю контрольный спуск. Правда, некоторые каналы, почему долго люди не снимают кино, начинаю думать, почему. Но все равно жду их. Мне нравится канал Миша Бурят об оружии. Техкрим. Энтузиаст. О чем же я снимать буду? Да просто о том, как живу, чем увлекаюсь. Мне нравится ушу. Мне нравится психология. Тепло. Минус 6 градусов. Рядом проходит тропа. И никто не мешает.
Прогорит мой костер, я пойду домой. Я всегда говорю, что будущее, оно намного лучше, чем прошлое. Все, что задумал, надо сделать. Столько мыслей в голове, столько всего. Вот что я хотел показать. Массируйте поясницу. Немножко колени подогнули. И вот такими движениями и массируйте. Очень помогает. Можете разворачиваться. Как бы тереть поясницу. Выдох. И немножко как бы массируем полностью живот, поясницу, вот этот пояс. Много не надо. Очень помогает. Вот эти места вот тоже надо. Вот даже вот это вот руками. Самомассаж. Вдох-выдох. Самое простое. Плечи маленечко повращать. Поясница тоже задействована. Поглубже. Направо. Налево. Вперед. Не обязательно до конца. Коленям. Ближе до конца. Ноги можно подогнуть. Приседание может до сюда быть. До сюда. Спина прямая. Не обязательно утапливаться. Также можно ходить на полусогнутых ногах. Не только надо укреплять спину, но и ноги. Тем более, чем человек старше, тем тяжелее, и это необходимо. Самомассаж головы, шеи, уши. Не надо сжимать уши сильно, только возле. Немножко похлапывать. Пальцевый дождь называется. Это помогает. Лицо тоже так же похлапываем, но никогда не вдавливаем в глаза. Вот массируем ниже. Вот все, лицо, шею. Вот это упражнение всем знакомо. Сжимаем немножко себя. Как бы коленки согнуты. Ниже сжимаем. Еще ниже. Присели. Это естественные упражнения, но они очень полезные. Не говорю, что это цигун, что есть энергия ци. Я об этом никогда не думаю. Медитация стоя. Немножко колени подогнули. Вот сюда обе руки и постояли несколько минут. Дыхание тихое, спокойное, медленное. Когда присядете, спина должна обязательно быть тоже прямая. А остальное просто. Не надо вдумываться. И даже не надо учиться этому. Так что вот такие мысли у меня моему другу с Марийских лесов. Поправляйся. А потом пойдешь в лес и снимешь кино. И все будет замечательно. А пока посмотри на мой костер. Считай, что я его снял для тебя. Ну, для других людей, которые не могли сами пойти в лес по каким-то причинам. Страна большая, необъятная. Где-то степи, где-то совсем другие леса. Ну вот, мне вот нравится такая стихия. Right.
не вошел кадр. Горит как в камине. Жар такой. Как огонь переливается.